В детстве я не понимал, в чем смысл праздника Пасха. Я не понимал значения слов «Христос воскресе». Я просто знал, что в этот день все становились очень добрыми, все становились очень щедрыми. Нас, детей, обильно угощали очень вкусными куличами и крашеными яйцами. Крашеные яйца имели тот же самый вкус, что и некрашенные. А вот кулич, такое можно было попробовать только раз в году. Скоро будет 40 лет, как мы с супругой каждый год печем куличи. Мы печем по рецепту, который достался нам по наследству, но за эти десятилетия мы его отшлифовали. Куличи по нашему рецепту получаются у всех. Молодые женщины в первый раз в жизни пекут, а дети еще просят. Мужчина закатает рукава и говорит: я испеку куличи. И у мужчины тоже отлично получается. Послушайте пропорции. Для опары надо взять стакан муки, 1 чайную ложку сахара, 6 грамм сухих дрожжей. Можно взять 75 грамм обычных, живых, и стакан теплого молока. А еще 1 стакан, 250 миллилитров, понадобится для приготовления теста. Видите, опара уже начала подходить. Дрожжи ожили и работают. Молоко следует нагреть, но не очень сильно, всего лишь навсего так, чтобы в нем растаяло 200 грамм сливочного масла. Сливочного масла можно взять и 250 грамм, и даже 300. Ну, муки, конечно, потом чуть-чуть добавите. Получится только вкуснее. Но 200 граммов – это абсолютный минимум. Это праздничная выпечка, сдобная. Здесь ни специи, ни вкусовые добавки, ни ароматизаторы создают вкус, а именно базовые продукты – молоко, масло и яйца. Понадобится 4 желтка. Белки взобьете с сахаром, получится отличная помадка. Ведь куличи полагается украшать, но это потом. А сейчас очень тщательно отделяем белки от желтков. Однако и за молоком, за маслом надо последить. Надо, чтобы масло просто растаяло, но не растопилось. К 4 желткам добавляем стакан сахара. Если спросите, можно ли меньше, я отвечу: а зачем? Это праздничная выпечка. Такое готовят раз в году. Во всяком случае, я еще не видел ни одного здорового человека, который съел бы кулич и от того бы заболел. Сахар и желтки надо растереть до тех пор, пока желтки не побелеют. Если останутся мелкие крупинки сахара, ничего страшного. Ориентируйтесь именно на изменение цвета желтка. Вот так и хорошо. Но желтый кулич радует глаз. А для этого у меня припасен шафран. Щепотку шафрана растерли с сахаром, залили кипятком и дали настояться. Примерно так же, как заваривают чай. Шафран, помимо цвета, придает выпечке еще и праздничный запах. Такой же праздничный запах дает ваниль. Я использую эссенцию ванили. Она готовится из натуральной ванили. Это не ванилин. И несколько капель достаточно, чтобы весь дом наполнился благородным благоуханием. Без шафрана и ванилина куличи тоже получались замечательными. Но вот чайная ложечка соли необходима обязательно. Скажите, а кардамон у вас нигде не завалялся? Чайная ложечка молотого кардамона придаст куличу не менее восхитительный запах и при этом не перебьет запах самой сдобы, который сам по себе прекрасен. Вот молоко с подогретым маслом, знаете, как пахнет? Вливаем и перемешиваем. Жидкая часть теста у нас готова. Размешайте аккуратно, пусть все равномерно распределится по жидкости. Понадобится еще 5 стаканов муки. Только муку всю сразу не всыпайте.
Ссыпайте понемногу и размешивайте, старайтесь, чтобы не образовались комочки. Но в результате должно получиться тесто по густоте, напоминающее, как мы на оладьи готовим. То есть сначала пойдет 2, максимум 2,5 стакана муки. Видите? Сейчас я ничего не взвешиваю, не отмеряю. Мне, возможно, понадобится немного больше муки, чем 5 стаканов, либо меньше. Сейчас все будет понятно. Сначала надо смешать опару и пока еще жидкое тесто. Если бы тесто было гуще опары, то их трудно было бы смешать равномерно. А 2 вида теста одинаковой густоты смешиваются идеально. Действуйте венчиком или обычной ложкой, и можно не терять время. Можно уже добавлять оставшуюся муку. Еще примерно 2,5 стакана. Не торопитесь ссыпать всю муку сразу. Действуйте постепенно. Важны не точные измерения количества ингредиентов, а важно понимать, каким должно получиться тесто в результате. Сейчас я вам все покажу. Теперь можно месить руками. Чистые руки – самый лучший инструмент кулинара, самый точный измерительный прибор. Сейчас важно понять, насколько нежным получилось тесто. Моя мама говорила, должно получиться таким мягким, как тельце новорожденного ребенка, но при этом и упругим. Его придавил, а оно снова поднимается. Но под крышкой примерно за час или полтора оно поднимется вот как. Нежно действуя руками, не встряхивая тесто и даже разговаривая потихоньку, обомните его, чтобы его объем уменьшился примерно в 2 раза. Скажите, вы приготовили изюм-коринку, цукаты, сухофрукты, орешки? Чем будете начинять куличи? Вот сейчас самое время. 50 грамм мелкого изюма без косточек. Можно мелкими кубиками нарезать курагу. Можно использовать чернослив. Можно использовать любые орехи, какие у вас есть дома. Я возьму немного фисташек, граммов 30-40. Я возьму молотые грецкие орехи. А слишком много орехов, либо сухофруктов, цукатов закладывать в куличи не надо. Пусть они встречаются иногда в виде сюрприза. Если курага, либо какие-то другие сухофрукты совсем сухие, их можно замочить. Можно замочить в кубинском роме или в хорошем коньяке. А почему бы и нет? Но это уже на ваше усмотрение, на ваш выбор. А вы обратили внимание, я закладываю часть орешков либо сухофруктов, поднимаю края теста и накрываю тестом то, что в него заложено. Тесто постоит еще с часок и поднимется во 2 раз. Пора смазывать руки растительным маслом. Сейчас мы будем делить тесто на порции, формовать его и раскладывать по формочкам. Формы для куличей могут быть какими угодно. Можно взять керамические, можно взять чугунные. Мы когда-то использовали пустые консервные банки. Сейчас повсюду продаются бумажные формы. И поверьте, вкус кулича, испеченного в чугунной, керамической форме, либо формочке бумажной, ничем не отличается. Из этого теста получится 8 куличей среднего размера, либо 4 больших. Важно понимать, что на одном противне должны размещаться куличи примерно равного объема, примерно равного размера. Куличи в форме, перед тем, как их ставить в духовке, должны еще раз подойти. Это произойдет минут за 30, за 40. Но прежде необходимо смазать поверхность кулича смесью желтка и молока. Уже находясь в духовке, шапка куличей приподнимется еще. И несмотря на то, что шапку положено смазывать помадкой, украшать, пусть она будет красивой и под помадкой. Куличи выпекаются 30-40 минут. Можно ориентироваться по цвету шапки, но правильнее взять длинную палочку, да вот те же шпажки для шашлыка, проткнуть и убедиться, что тесто внутри пропечено, сырого не осталось.
Небольшие куличи испекутся минут за 30, а куличи большого размера выпекаются минут за 40 при температуре 180 градусов. Вот они, какие! Красавцы! Из бумажной формы куличи вынимать не стоит, так они меньше зачерствеют. Пусть остывают, а потом под украшение. Вот скажите, что может быть краше? Что радует глаз еще больше, чем хорошо испеченный кулич? А какой аромат? А какой вкус? А какая нежность в этом рукотворном чуде? Жалко трогать его ножом. Однако показать, каков кулич внутри, все-таки придется. В такую минуту вокруг стола становится тихо. Все замирают. Все ждут, когда же обнажится нутро кулича. Я уже несколько раз показывал этот рецепт в моих социальных сетях и слышал сотни благодарностей. Причем, что очень приятно, не только от русских, не только от христиан, но и от женщин с явно мусульманскими именами и фамилиями. Они пекли для своих детей, вспоминая о своем детстве, когда русские соседки угощали их. И вы тоже испеките куличей побольше, угостите детей, угостите стариков. Мирного неба над вашими головами.